Никаких документов я не скидывал. В этом ответном чате просто я поделился открытыми ссылками, где говорилось, что в свое время Анадурды Хаджиев преследуется властями Туркменистана за кражу 42 миллиона. И все. Да, я с ними сотрудничал. Такой чат был. Мурат мне позвонил и говорит: Ром, пожалуйста, найди мне ссылки, где Анадурды Хаджиев 42 миллиона. Я вбиваю, там открытый текст, и там никаких обвинений нету. Там говорится, как обвинение разыскивается по поводу того, что он якобы украл 42 миллиона. Но факт то, что его не экстрадировали, факт то, что никто его не доказал, и все. Он это показывает, где якобы какие-то скрытые документы отправлял. Нет. Он ничего не может этим предъявить. Но если он будет показывать этот документ и говорить что-то плохое про меня, это уже будет клевета и травля. Он потом за это ответит. Я на своей шкуре почувствовал, вот, блядь, Мурат Курбанов, он шобр ссылкасына көмәйәттерім, теперь из меня что сделали, блядь? Из меня сделали то, что я, блядь, строил кози Анадурды Хаджиеву. Я виноват в этом это сделал, потому что этот видеоролик могут использовать против меня, ребят. Если, например, Анадурды Хаджиев против меня что-то скажет, я ему напрямую скажу, вот так-то вот было, и я реально сожалею, например, об этом, да, это не оправдание. Потому что в тот момент у меня, блядь, я так думал. Оказалось, я ошибался. Мне чуть-чуть, конечно, стыдно перед Анадурды Хаджиевым за вот такой вот поступок было, да? Но я это не со зла сделал, потому что в тот момент мне Сердара Ходжанепесова жалко было. Откуда мне было знать то, что Ходжанепесов, блядь, такой пидораст конченый? И мне просто сейчас, после того, как я познакомился с этими людьми, да, чуть-чуть пообщался, вот первый взгляд тан и Суматам Радекянын айды бәрән затлан, эден ишләрне, статьи читал, их доклады, там, виделся с другими скрытыми людьми, которым они помогали. Потом он обсирады дотран адамларын кейсларны öğrendim, какие у них сложности были, почему, например, Туркменский Хельсинский фонд им не мог помочь. И после этого мне реально стыдно сейчас. Мне реально стыдно за то, что, блядь, я в то время, блядь, они ввязали меня в это говно. Но я могу признавать свои ошибки. Когда тот же Гельдикяризов, начиная с 2020 года, блядь, в Европарламенте своим знакомым говорит то, что, блядь, эти активисты вышли просто чтобы получить политическое убежище. Вот почему, блядь, туркменам, блядь, кейс нормально не рассматривают. Может, Анадурды Хаджиев об этом не знает. Может, даже знает, может, он даже не знает. Я же это знаю. Они же не знают, я за это время с какими организациями у меня контакты появились. Какие я документы видел. Никто же не знает. Что я переметнулся к Анадурды Хаджиеву, это бред, потому что я могу и сейчас Аквель Сапаром тоже сделать. Гельдикяризов меня, конечно, не позовет, но если он позовет, я с ним тоже могу сделать. Но я, например, Рада Рахимов скоро репортаж даярlajak болотмыз по теме Туркменистанның билим системасы боюнча. Ну и что? Теперь я что должен спрашивать, что ли? Сердар Ходжанепесов меня вынудил к этому, потому что до этого видеоролика он обвинял меня. Он обвинял меня в мошенничестве, он обвинял то, что я связан с Туркменским Хельсинским фондом. Там было одно. Нурмухаммед Ханамов высказался, говорил то, что оппозиционерлер, ананманлар, шункитек адамлан, келлесін айлап берепті зат бат деп айып. Мурат Курбанов там звонок эдеді, Надежда Атаева звонок эдеді, дана айдады зат деп. Типа, меня dedi, Хельсинский фонд dedi, bizarı hayet edip oturan, Roma'yam şu yerde oturup sesini çıkaran yok. Nimemiş, ben ulan arkasını tutmalıyım kendimmişim. Правильно düşünmen bunu, nime Anadolu'da hacıyıklar zatlar eşitmesin, потому что хочу, чтобы они там Надежде Атаевой потом какие-то вопросы задавали, там, она участвует в каких-то вот этих вот делах. Это мои терки, я сам буду. Я просто в суд подам и все. Я это знаю. В начале октября, правозащитница Лейла Назгуль, она, отправила письмо Мураду на официальную электронную почту ДВТ, где писалось то, что, Мурат Кылычевич, пожалуйста, дайте нам контакты адвоката Фархада. Мы хотим уточнить детали и поднять этот вопрос ближе, на ВБСЕ. 19 октября в ВБСЕ прошли же переговоры по человеческим измерениям. И, Лейла Назгуль хотела поднять этот вопрос. Он не ответил, он просто тупо не ответил. Это письмо есть, Хельсинский фонд туркменский,
какие бы же они там не знали, у них какие-то корыстные или же черные мотивы не были бы, они это нигде не показывают. Поэтому я не могу сказать то, что, блядь, это черные люди. У них же, они же делами делают, показывают что-то, они же делают что-то, понимаете? Ну, а Киаризовы что делают? А Тамурат выходит в одном видеоролике, когда у них эта проблема возникла с Розой Курамбаевой. Под его видеороликом, блядь, прибежали все, этот Серебренник пишет, Сапарман Пескулыев. Запомните, вот здесь сидят лидеры оппозиции, запомните одну такую вещь. Мы эту вещь говорим давно. Если не доходит, заходите на сайт, читайте там. Мы не правительственная организация. Мы никому не подчиняемся. Никому. Оно так и называется, неправительственная организация. Мы работаем согласно закону, первое. Второе. На телефонные звонки мы не отвечаем. Только электронной почте. Такое письмо, как, например, я такой-то, такой-то, проживаю в Турции, хочу выехать в Европу. Помогите мне, пожалуйста. Мы не туристическое агентство. Можете? Выезжайте. Но мы не туристические. Забудьте об этом. Забудьте об этом. Вот всем говорю, всем своим активистам. Одно время пошло волна. Они должны, они обязаны. Кто только не говорил. И вы, Мурат Клычевич, и Дюэджи, и Алла Мурат кричал, оларым борджимыз yok. Ни перед кем из вас нету борджима. Ни перед кем. Вот это запомните раз и навсегда. Борджимыз, вы до 18 лет, родители ваши, борджимыз, бады, перед вами до 18 лет. Хотите, чтобы вам помогали? Значит, садитесь и пишите все так, как есть. Мы пытались вам помочь. Но что получилось? Оскорбления, претензии. В таких условиях мы резко прекратили и сказали, пусть сами пишут. Вот активистам я постоянно говорю, будете материться, идите в другом месте материтесь. 3 года тому назад или 2,5 года я вас просил, перестаньте натравлять на всех Хадырова. Мы с вами, когда в Вене встречались, Ханамов что сказал? Ханамов сказал, у меня есть своя группа, я буду сам заниматься. Я сказал, я нейтральный, я правозащитник. По мере возможности, если вы будете делать ошибки, я как оппонент буду вам подсказывать. Вы слово оппонент восприняли как врага. Кадыров, он открыто потом сказал, он сам открыто сказал, меня натравлял Курбанов на вас. Меня натравлял Курбанов. И мы в таких условиях. Мы жили 1,5 года. Ни разу вас не упрекали. Теперь тот же таджик пришел ко мне и открыто говорит, что за дурачок. Я, говорит, ему объясняю, а он, говорит, еще обижается на меня. Мурат Клычевич, вы даже вчера говорите, они обязаны, вот мы идем, а кого-то ранят, и мы будем, они должны их вытаскивать и лечить. Обязаны. Вы глубоко ошибаетесь. Вы глубоко и вводите в заблуждение других. Первое. Я никогда Хадырова ни на кого не направлял. Я его всегда останавливал. Он нападал на этого активиста, на того, на этого. Он на кого только не нападал. Я часами людей успокаивал и Хадырова ругал. Я ему запретил вообще выступать только в рамках этого. Но он неуправляемый. Поэтому я, работая с вами, еще направляю на вас. Я что, идиот, что ли? Никогда это не делал. Подождите, мы играем хорошую полицейскую. Это не касается вас. Нет, нет, господин Курбанов, вы сами написали, мы играем хорошего и плохого полицейского. Кроме того, у нас скриншот, где вы сами признаетесь. Другой вопрос. Популярность Нурсултан начала зашкаливать. Вы прислали письмо. Вон отсюда. Не надо врать. İşonda şertleşende men aytdım, sen akçı çüycü bolýan. Men hemme hapalar özümü alýan diýdim. Men hemme hapalar özümü alýan diýdim. Ýana dogrymy? Sen az bu zatları boynuna almarsın. Ýöne. Şo zatlar men başından başlan 2019'dan çıkış edip başlanandan häzirçeli çıkışlarım muňa suwutnama. Sana biri heyt dip aýtsa, men çıkıp arkalarım gıyşık damarından hemmesinden tutuyordum, uruyordum. Yana doğru mu? Doğru. Seni şolar nemetti çıkıp tankitla perhil deyip başlandı. Sen bana canı geleceğine nastroyenisi yok dedi. Ha ne bolupdur dedi. Şolar mırrı zırrı diye herkese diyeli. Sen gövünün nemeli bir hili özün peseli otuyordun da. Geleceğim şöyle. Metin gurrum yok dedim.
Men bir hepde özüme çekip bilen, bir hepde bir ay özüme çekip bilen bu zatlar dinde. Men çıktım da efire bukvalne 10 muda çektim de 2 söz ayttım. 2 söz değil, köp aytmalı zatlarım kelme o zatlar var. Yönü men o zatlar aydasım gelen ha. Seva bu zatlarda men vaktimi yitiresim gelen. Yönü sen üçün şu zatda aydanda. Şonda bular bir aylap men üstüme düştüler. Yanımda var olsa. Sen daş ettin deydi. Gördün mü sen şu zat? Şu zatlar men sana suutna ama. Seni var ya hiç kim deyip bilmedi. Viyana vardım. Viyana varanda seni var ya guluğa seni. Hanamız bilen ağımla durdu. Prosto guluğun bindi seni prosto seyredi oturdu da seni aldı. Sen şunu kaharın geldi. Yoksa beni ağımla durdu. Her gezek yamallığa oturdun. Ağımla durdu var arada. Sen ayttın ağımla durdu. Они этот Шихмурадов, Мятиев через Анна Дурды нас контролируют. Они хотят всю грязную работу, чтобы мы сделали, а потом они пришли к власти. Sen şu vaxt уже kellen bozuk. Anla durdu vardı men yamalap yamak ahır son bir anırdım men gönüme de deydi. Men sen için çıdav aldım men gönüme deyende. O вы проститутки zati vdvt'şniki deyip aylandı men molça dinledim. Anla durdu. Hormat koyup sana yaşım. Yönü men hiç kimden şöyle zatlar eşitmeyedim. Men çıdadım şu zatlar. O zaman yönü şu zatlar men yüreğimde kaldı. Men adamdan var ya gep qaytarmayan adam, gep alqalen adamlardı ne? Vakti geldi anla durdun çın pıtırak edip çıktın da ayttım. Sana şu zatlar vıygıdın de. Kemalova. Çıkıp başlarında sen ugroza gördün öz avren. O zaman näme deyip ayttın bana? А ее купили, там элитную хату дали в этом, нефтезаводский. Поэтому она заткнулась или белым. И она doğru mu? Kup zaten indi açık aytmalı indi. Zачем ты врать? Açık aytmalı. Dur Sultan çıkan son. Dur Sultan çıktı. Dur Sultan герой ettik. Sen şonu görüp bilmen her hiledi yine çıkıp. Дорогой мой лидер Мурат Клычевич, желаю тебе всего самого наилучшего, а главное оставаться таким всегда позитивным, жизнерадостным, рассудительным.